Привет всем! С вами, как обычно, канал Notic.ru И сегодня мы поговорим о недорогом планшете Это Acer Iconia A3 e 11 Ничего сверхъестественного в этом планшете нет, за исключением того, что он стоит всего в районе 12 тысяч рублей, при этом там есть 3G, мощный процессор, неплохой экран, то есть такой добротный середнячок с хорошими функциями за умеренную стоимость. Корпус у нас выполнен из пластика, беленького цвета у нас модель и дисплей. Здесь 10,1 дюйм IPS дисплей с разрешением 1280 на 800. Вся верхняя панель закрыта защитным стеклом, поддерживается до 10 точек ввода. Вверху находится камера 0,3 мегапикселя. И посмотрим, что у нас располагается на бортах. С левой стороны у нас кнопочка включения, вот так мы все дело включаем. Здесь три сенсорные кнопочки, как обычно у андроида. Вверху у нас находится микрофон. Толщина планшета составляет чуть больше, чем 10 мм, там 10,1, 10,2, где-то так. Здесь у нас качельки громкости находятся, ниже них один из динамиков, здесь стереодинамик с двух сторон, вот здесь вот находится второй динамик, и здесь основные порты. Здесь у нас находится микро-HDMI, дальше идет у нас лоток для сим-карты, как я уже говорил, в планшете есть 3G, после этого лоток для микро-SD-карточек, наушники или гарнитуры вставляются вот сюда вот, и дальше микро-USB для зарядки или синтезации с компьютером. И здесь же находится вот тут кнопка включения, очень маленькая. Кстати, могли бы побольше сделать или наверх ее перенести, не всегда удобно нажимать левой рукой, но в целом к этому привыкаешь. С нижней стороны у нас ничего не находится но у нас пластиковая полностью, здесь камера 5 мегапикселей, без вспышки, к сожалению, но снимки более-менее неплохие для планшета. Поверхность достаточно приятная, единственное, чуть-чуть продавливается в центре, отпечатки пальцев не остаются, так как он белый и глянцевый. Так как планшет, в общем-то, недорогой, я могу сказать, что дизайн здесь такой же, но вполне обычный классический планшет, вот за свою стоимость. Если бы он стоил там 30 тысяч рублей, я бы сказал, что могли бы придумать какие-то дизайнерские изыски, что-то другое. Но вот за 12 тысяч рублей все вполне на уровне, все отлично. Теперь посмотрим на вес планшета. Он достаточно легкий для своих габаритов, всего 565 грамм, то есть носить с собой его вполне удобно. Ну и теперь включим и посмотрим, что у нас здесь есть интересного из программного обеспечения и операционной системы. Ну здесь у нас виджеты, само собой, переключаются. Тянем, попадаем на рабочий стол. Начнем со списка предустановленных приложений. Я установил 7 программ, все остальное здесь уже было. Ничего особенного здесь нету, слава богу, здесь не стали очень много всякого шлака устанавливать. Вот от Acer, там есть разные облачные хранилища, ну не знаю, я ими не пользуюсь, в целом, ну есть и приятно. И посмотрим на настройки. Здесь у нас операционная система Android 4.2.2 и апдейтиться она пока не хочет. То есть 4.3 пока здесь нет, не говоря уж о 4.4. Не знаю, будет в будущем или нет, но 4.2.2 довольно неплохая операционная система, поэтому пользоваться можно и удобно. Внизу у нас находится 8 наиболее часто используемых приложений. Слева шторка с уведомлениями, справа шторка с настройками. В этой шторке нас интересуют две фичи. Первая это вот иконочка Dolby, которая включается и выключается. Что это такое? Вот включим ее, ну можно выключить. Идем в приложение, и там есть приложение от Dolby, это управление звуковой системой. Здесь куча всяких настроек, причем здесь и эквалайзеры и какие-то пресеты, и под игры, и под голос, и под музыку, все что угодно. Я, честно скажу, я эквалайзерами не пользуюсь в жизни, поэтому я не могу сказать, насколько хорошо они работают. Но я поигрался, звук действительно меняется, учитывая, что здесь два стереодинамика, в целом продолжение полезное, и звук достаточно неплохой, надо сказать, у планшета. Вот опять-таки именно благодаря тому, что динамика здесь два. Вторая интересная настроечка, это вот эта вот настроечка, это пробуждение планшета мультипальцевым жестом. В настройках есть специальная опция, как все это регулируется, либо двумя, либо пятью. Что это значит, объясню более наглядно. Выключаем планшет и пятью пальцами просто проводим по экрану, и он автоматически включается и выходит на рабочий стол. То есть для того, чтобы разблокировать, все, что нужно сделать, это провести по экрану. Еще раз выключим, и неважно в какую сторону вести, именно, чтобы пять пальцев выкрасались с экрана, и оп, мы попадаем на рабочий стол. То есть, вау, Android научился наконец-то в мультитач жеста, то, что давно было у iPad, но вот теперь есть и на Андроиде, причем чего-то именно Waycer и Coini A3. Это на самом деле очень удобная штука, потому что не нужно тянуться до кнопки, не нужно дергать за колечко, а просто пятью пальцем провел, и все отлично. Производительность в Antutu бенчмарке можно видеть на экране. Здесь четырехъядерный процессор 1,2 ГГц и 1 ГБ оперативной памяти. В Epic Citadel у нас получилось на High Performance 52 FPS, то есть для игр планшет вполне годится, в чем мы убедились, поиграв, например, в Death Trigger 2 Здесь на высоких настройках графики, в общем-то, ничего не тормозит, играть более чем комфортно. У меня все это получалось вполне нормально. The Trigger 2 это весьма красивая сейчас игра, требовательная. Менее требовательная, как вот эта, ну, какая-то бегать в стиле Diablo, бить зомби, но она там с донатом вся. Но суть в том, что здесь все работает без проблем. Теперь дисплей и углы обзора. Как я уже говорил, здесь 10,1 дюйм, 1280 на 800 IPS дисплей. Дисплей у меня претензий никаких нет, то есть если бы опять-таки планшет стоил 30 тысяч рублей, то я бы сказал, что он мог быть да, поярче, как-то получше углы обзора, но за 12 тысяч рублей, как можно видеть и по вертикали, и по горизонтали, углы обзора весьма хорошие. Вот вертикальный, например, как можно видеть, картинка практически не искажается. Плюс, как я уже отмечал, здесь довольно неплохая акустическая система, динамик громкий и звук достаточно сочный. Ну, для планшета, понятное дело. То есть, я видел много планшетов, в которых звук был гораздо хуже. Что касается в целом дизайна Acer Econia A3, то я могу сказать, что опять-таки повторюсь, что здесь ничего особенного нет, пластиковый корпус. Больше скажу, у него есть некоторые поскрипывания мне не совсем-совсем микроскопические, но видно, что планшет стоит 12 тысяч рублей, а не какой там iPad за 30 то есть все-таки бюджетная вещь. Но здесь хороший IPS дисплей, яркий, сочный, с хорошими углами обзора. Здесь мощный четырехъядерный процессор для игр этого хватает. Здесь также есть модуль 3G, что весьма хорошо встроенной памяти бывает 16 гигабайт или 32 гигабайта. А что касается батареечки, здесь либо 3540 мАч, либо 7080 мАч. В разных источниках написано по-разному. Я могу сказать, что у меня планшет работал примерно 5 часов в режиме воспроизведения видео. То есть время автономной работы здесь вполне стандартно. Если в игры играть какие-то мощные, то там в районе 3-4 часов получится. А если текст читать, читать то я бы дал где-то 7-8 часов. За время пользования я никаких недостатков не обнаружил, ни по производительности, ни почему-то еще. Вот за исключением того, говорю, что чуть-чуть я бы качество сборки оценил где-то на четверку для такого планшета. То есть все-таки немножечко здесь есть поскрипывание с боков, немножечко продавливается крышка в центре. Это не мешает, но это уж если продираться и действительно вот искать какие-то недостатки. Памяти здесь достаточно много, учитывая, что можно вставить microSD карточку там на 32 гигабайта, плюс можно выйти на телевизор с помощью micro HDMI. Все достаточно хорошо и приятно для планшета, опять-таки повторимся, за 12 тысяч рублей. 12 тысяч рублей стоит модель на 16 гигабайт. Спасибо всем за внимание, до новых встреч, пока!